Глаза закрою, в тот же миг декабрьскую вижу вьюгу. Шинели серые по кругу, кривой оскал и злобный рык. Прощайся с родиной, калмык. Помню, нет, не сознанием, а кожей, впитавшей холодное солнце Сибири. Помню крик тот, последней молитвой, взметнувшийся вверх к безразличному небу. Помню стук монотонный, под полом везущие нас в бездну холодные теплушки и тела, на коротких стоянках от нас уносимые в ночь. Помню страх, округливший разрез азиатского узкого глаза перед черной дырою глядящего в лоб автомата. Помню полуголодных детей, хлеба, хлеба, хоть крошечку хлеба у плачущей мамы просящих. Помню стоны ночные семей, разделенных жестокой рукой друг от друга на тысячи верст. Помню слабые тени скелетов живых, ни за что обреченных страдать за колючей стеной широклага. Помню сон безымянных могил братьев старших моих на далеких, печальных, забытых погостах. Помню шрам на скуле у отца, след от плетки тугой, вечно злого с похмелья бездушного пса-коменданта. Помню теплые руки сибирских измученных женщин, добротою своею жестокость тирана поправших, благодарность им всем от лишенных родимого крова и помощь в домах их нашедших тоже помню. Помню песню калмыцкую, спетую ссыльной актрисой в репродукторах черных над всею огромной страной. То был знак возвращения. Я тогда не родился еще, но я помню, все помню. Помню кожей и кровью, каждой клеткой тела от боли кричащей. Я там был, я все видел, я был ссыльным еще в материнской утробе. Я впитал это с кровью, пролитой на мерзлую землю. Я впитал это с песней старика над могилой внука. Я вобрал в себя все, что народ мой, свободы лишенный, испытал на себе в бесконечные черные годы. Я все помню. И внукам своим завещаю эту память хранить и родное свое не утратить, сохранить ради тысяч, лежащих в холодной сибирской земле. Я все помню, я помню, и я никогда не забуду.